Если вы не знали, то сегодня, 3 мая, в Уфе состоится уже 7-й гражданский форум Республики Башкортостан. Что это за мероприятие? Почему стоило вам зарегистрироваться на него? И что интересного оно принесет нашему обществу? Мы сегодня будем разбираться вместе с нашими гостями. В студии программы «Салям» Элина Венеровна Гатауллина, руководитель аппарата Общественной палаты Республики Башкортостан. Здравствуйте. Доброе утро. А также наши гости из Новосибирска. Елена Павловна Малицкая, президент фонда «Сибирский центр поддержки общественных инициатив». Здравствуйте. Привет. Ну что ж, гражданский форум проходит уже в 7-й раз, значит, это кому-нибудь нужно. Что это за мероприятие? Да, еще раз доброе утро. Безусловно, это мероприятие для всех, для всего гражданского общества, которое развивается, благо, в Республике Башкортостан семимильными шагами. Мы уже предварительно успели проговорить о том, насколько активны все наши некоммерческие организации и в целом сообщество. И еще раз подчеркнула, что в понятие и в понимание гражданского общества входит как сообщества различные, и зарегистрированные, и не зарегистрированные, различные активные граждане, то есть, собственно, физические лица, которые хотят проявить свою яркую, активную гражданскую позицию на благо того или иного региона и страны, конечно же, в целом. Если говорить про гражданский форум, сегодня у нас собрались коллеги из различных городов нашей огромной России, и все представители всех муниципалитетов, общественники наши, которые сегодня поделятся лучшими практиками. Мы очень рассчитываем, что узнают для себя очень много полезных, таких интересных идей, которые можно реализовать. И это та самая диалоговая площадка общества и власти, где конструктивный диалог можно продолжать выстраивать уже в еще более современном ключе с учетом новых реалий. То есть это такая площадка нетворкинг в том числе, и да, разработки конечно. новых концепций. Да. Ну, вы упомянули наших гостей, вот я поэтому к Елене Павловне обращаюсь. В каких конкретно мероприятиях форума вы будете участвовать? Ну, мы будем обсуждать, что происходит с некоммерческими организациями сейчас, какие законодательные аспекты есть, как вообще меняется государственная политика, и в том числе, как развиваются, что самим некоммерческим организациям нужно. Ну, а на второй сессии мы поговорим о том, как развивать именно общественную такую активность, местные сообщества на муниципальном уровне. Потому что региональные центры – это одно, где чаще всего сосредоточены некоммерческие организации. А внизу, на местах, на земле работают люди. И у нас, конечно, за последние 4 года, особенно когда началась пандемия, у нас очень выросла такая как раз общественная активность. И что с ней происходит, как включать людей, как их удерживать, как им нужно помогать. Вот это мы будем обсуждать уже на второй площадке. И... Новосибирск, я так понимаю, в этом направлении, в этой сфере прогрессирует, да? Ну да, мы, честно говоря, наша организация с 2003 года работает над этой темой именно на работе с муниципалитетами, когда у нас была сформулирована государственная политика именно и по такой фактически обязанности власти поддерживать общественные инициативы и некоммерческие организации. С 2010-го у нас сформирована такая инфраструктура поддержки по муниципалитетам, и мы как раз занимаемся ее развитием, мы помогаем. У нас есть такие тоже маленькие организации, как мы, в которые могут прийти не только некоммерческих организаций, которых, может быть, на муниципальном уровне не так много, а как раз могут прийти активисты, и вот эти маленькие ресурсные центры на муниципальном уровне очень здорово помогают. И им сейчас нужны, конечно, новые такие компетенции. Мне кажется, что вот это очень интересный опыт, наверное, для Республики Башкортостан. А вообще вы молодцы, честно говоря. Я очень рада, что меня позвали поделиться опытом. Я очень надеюсь, что я послушаю и ваш опыт, потому что вы, правда, очень вроде бы не участвую в гражданском форуме и не имею НКО, а так приятно. А все-таки приятно, да? Сразу Башкортостан, в принципе, уровень имеет достойный. Ну и не зря мы собираемся и хотим работать над этим. Мы услышали про 2 стратегические сессии, но я думаю, что форум гораздо больший объем имеет. Что еще сегодня будет происходить? Да, у нас очень активная программа. Мы сегодня поговорим и про патриотизм, и про сплочение людей в период СВО. Сейчас очень непростое время для нашей страны, и мы
видим, наглядно видим, и по поданным грантам можно заметить, как люди сплотились вокруг этой темы. Непростой, болезненной, но насколько русский народ, российский народ сплачивается вокруг тех или иных событий, которые, ну, действительно острые, пиковые, фундаментальные сейчас в нашей жизни. И сегодня на площадке можно посетить различные мастер-классы, в том числе по плетению маскировочных сетей. Можно написать письмо солдату, можно проконсультироваться и пройти экспресс-консультирование в ресурсном центре нашего аппарата Общественной палаты и получить экспресс-консультацию по своим будущим грантам. Можно получить консультацию от Нотариальной палаты, Росреестра. Огромное количество лучших практик представляет ФСГО, наш фонд содействия гражданскому обществу. Также на площадке весь день у нас сегодня Совет по правам человека. И если говорить про организацию, мы постарались максимально вовлечь как раз некоммерческий сектор, сообщество и тех, кто близок, потому что совершенно верно мы говорим про юридические аспекты, потому что это очень важно сейчас. Идея хорошо, но мы помогаем ее обличить в такое понятное некое ядро, которое можно подать, в дальнейшем получить на это определенные ресурсы и развить в том числе свой муниципалитет. И о лучших практиках мы поговорим сегодня тоже. Угу. Ну, у нас есть, кстати, ссылка на группу ВКонтакте Гражданского форума. И если вы хотите ознакомиться со всей программой форума, то можете по QR-коду перейти сейчас на экране вашим, значится, этот квадратик. В общем, можно навести свой мобильный телефон на него, камеру его, и таким образом узнать, а что конкретно и во сколько будет происходить. Но вообще, насколько я знаю, регистрация на форум велась до 26 апреля. Сегодня еще можно что-то успеть попасть? Конечно, конечно, да. Конечно, да. Мы в том-то и вопрос. Вы задали вопрос, о чем, почему в 7-й раз? Потому что гражданское общество развивается. И количество, в том числе президентских грантов и количество различных грантовых конкурсов у нас в Республике Башкортостан говорит о том, что это находит свое отражение у небезразличных людей, у нашего гражданского общества. Поэтому, безусловно, это форум для всех, для каждого, кто хочет послушать, посмотреть, поделиться, может быть, боится. И это тоже нормально, это здорово, этот страх нужно преодолевать, и мы поможем его преодолеть, потому что сегодня мы открыты душой, как, в общем-то, и каждый день. Мы всегда готовы и опытом поделиться, и послушать, и где-то этот опыт, самое главное, перенять, потому что в самом начале говорили о том, что это диалоговая площадка для всех нас, и здорово, когда мы сможем поделиться. И, между прочим, про муниципалитеты говоря, у нас в Республике Башкортостан есть муниципалитеты, которые очень здорово работу у себя поставили, например, Гафурийский район, это ни для кого не секрет, и во всей России, когда к нам приезжают коллеги, говорят, Гафурийский район, они все уже знают, что работа с некоммерческими организациями поставлена. Это к тому, что когда есть большое желание, есть, собственно, находится и ресурс всегда. Ну и есть поддержка. Надо и понимать, что активность людей – это самый большой ресурс. Вот не столько нужны это, и людям зачастую, особенно вот в нынешние времена, так же, как и в пандемию, нужны не столько финансовая поддержка, сколько им, может, даже нужна моральная поддержка, какая-то, может быть, административная, чтобы можно было то же место, где сети плести, понимаете, чтобы этот муниципалитет именно в этом помог. А там и бизнес даже все даст или закупит, и люди будут работать. И нам, конечно, сейчас это крайне важно, чтобы действительно вот эта низовая инициатива, чтобы люди туда включались. И надо сказать, что вот НКО это, вы знаете, это такой тип организации, который очень сильно подотчетен не только государству, в отличие от государственных учреждений или бизнеса. Они подотчетны перед людьми, понимаете, потому что это их люди, они составляют их суть. И надо сказать, что именно люди, они являются самым главным ресурсом территории, особенно их активность, конечно. Еще можно, не знаю, это
У вас отличный фонд по поддержке некоммерческих организаций. Он работает, там, создан, по-моему, 5 лет назад. Ну, один из лучших фондов, который поддерживает некоммерческие организации на региональном уровне. Ну вот смотрите, из уст Елены Павловны сейчас все те, кто сомневается, создавать НКО, работать в этом направлении или нет, кажется, прозвучала подсказка. Попробуйте, и, скорее всего, вам помогут. То есть, получается, форум еще и аккумулирует в себе мотивацию на работу, в принципе, всех тех людей, которые сегодня там соберутся. Безусловно, безусловно. Мы сегодня будем говорить и о поддержке семейной политики, год семьи у нас в Российской Федерации, и о поддержке людей с ограниченными возможностями здоровья. Вы знаете, что в Республике Башкортостан тот год Ради Фаритович Хабиров, наш глава, объявил годом поддержки и заботы о людях с ограниченными возможностями здоровья. И у нас действительно этих проектов множество. И самое классное, что люди не боятся и продвигают вне зависимости от того, даже есть грант или нет. И вот по поводу показателей эффективности про людей, про общество. Не зря эффективность благополучателя. Потому что некоммерческие организации все-таки самая главная цель – это сделать как можно больше благих дел для как можно большего количества людей. И вот те горящие глаза, которые у НКОшек наших есть, у сообщества, это, конечно, совершенно уникально. Самое дорогое, что есть. Да. Вот гражданский форум сегодня, 3 мая, пройдет у нас в столице. И подробностями об этом поделились наши гости. Елена Павловна Малицкая, президент фонда «Сибирский центр поддержки общественных инициатив», и Элина Венеровна Гатауллина, руководитель аппарата Общественной палаты Республики Башкортостан. Спасибо, классного форума, успехов, удачи. Пусть еще больше начинаний общественных найдут свою реализацию.